Всем привет! Снова на моем канале. Сегодня я хочу вам рассказать, что происходит в организме, когда в него пытается проникнуть чужеродный агент. Итак, любой чужеродный агент, например, бактерия, выделяет свои продукты жизнедеятельности, белки. Причем каждая бактерия выделяет свои белки. Макрофаг, если вы помните, да, он стоит на страже, на всех входах. Он сталкивается с этим чужеродным агентом и пожирает его, но не весь. Маленький кусочек он несет Т-лимфоцитам и начинает его презентировать. После чего Т-лимфоциты идут в лимфоузлы, где стимулируют Б-лимфоциты, и те начинают продуцировать антитела. Таким образом, антиген и антитело образуют комплекс, при котором антиген становится безопасен для организма. По ходу дела активируется воспалительная реакция. Как вы это поймете? Идет спазм сосудов, начинает выделяться слизь для того, чтобы как можно быстрее избавиться от этого чужеродного агента. То есть это сопли, слезы, чих, кашель и даже диарея. Если же выделительные системы почек, печени, кишечника функционируют неполноценно, то подключается еще и кожа. А это уже, извините, крапивница, экзема, дерматит. То есть зачем я вам все это рассказываю? Я вам даже больше скажу. На самом деле все гораздо сложнее. Просто я хочу, чтобы вы поняли, что воспалительная реакция, будь то воспалительная реакция на занозу, или на пыльцу, или на коронавирус, это не наш враг. Она не работает против нас, она нас защищает от повреждений, от более серьезных повреждений. Поэтому нам не нужно ее глушить, нам нужно ею управлять, чтобы она не развилась слишком активно и не убила наш организм. В следующий раз мы с вами посмотрим, как можно сломать этот деликатный механизм защиты.